my word, this is my way. Show me a sign, sweep me away. This is my word, heartbreaker, gatekeeper. I'm feeling far away, I'm feeling right. Deep in my heart, deep in my mind. Take me away, take me away. This is my word, dream maker, life taker. I've known buildings of stone fall to the ground without a sound. This is my word, heartbreaker, gatekeeper. I'm feeling far away, I'm feeling right. I'm starting to cave, I'm losing my flame. I wanted your truth, but I wanted the pain to disappear. Dream maker, taker. Заўсёды ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае ўсе народы, нясу тваёй перамогі сцяг. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скарае ўсе народы, нясу тваёй перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хочу хвалить, Табе своим жыццём служить и обвяшать твою хвалу всему сусвету. Табе, мой Бог, хочу спявать, Тебе всем сердцем узвышать и обвяшать твою хвалу всему сусвету. Твоя присутность, Твоя присутность, ніби повітря у серці моїм. Отпочиваю, отпочиваю, коли я толькі чую голос твой. Ось я
И мы сегодня вдячны Богу за его вандровку распознания раз в этот свет. И он свою вандровку уже завершил, и теперь верим, что не будет ступаться из-за нас, и те, что идет. Молимся так само, где святой Миши, не только об том, как Бог принял его нет, потому что большинство тех, кто его по-соправдному ведает, Бог моцно переконанный, что его нет. Але молимся так само сегодня за батьков, за шагов, за усіх його приходних, за тих, кому треба по-соправдному щадом, і за всю нашу парафію, за всю нашу супольність, тому що розставання з ним нас засмучає, але тимчасово дає велику надію. Зараз на початку тієї святої мші станемо правди так само. Роздаєскали нас затягують в житті настільки, що нам здається, що вони голову. І такий момент, як сьогодні, він нагадує про когось, проти всі працюють, а усі сьогодні тут. Що сьогодні працюємо, хто ще бурба, хтось ще інші речі. Byłoby za nas. A оказывается, что в этой области, когда сострадаетесь на жоге, яка кожна нас страхає, ось тоді можемо откинуть ще інші обов'язки. Как не только как кремация, знак, а и как самое, зразуміти, усвідомити собі, що є важливе, що головне. І свідчення ідеї сьогодні є тим більш моцне, тому що це не старушка, це правда старичок, де всі сподівалися, де всі на самому Божій чекали, а пусть не чекали. І коли чую сьогодні те слово з Євангелія про Господа Яна, Марія Святеця звертається до Пана Ісуса, Пані, як ти був, Йон Пану. Хоч і людей задається таке питання, коли зустрічається старта смерті молодого чоловіка, прежде jeden doda, że matki samotnicy, pamiętamy, nie tylko 16 lat, tam szmatniejszy. Jak potem na ogół nie dadzą szansy na rodzice i parzyć. I właśnie ta tradycja konieczna, która ma ludzka i zdaється główne pytanie, czemu? A kiedy ty chodzi, czemu ty zapuściły? A Pan Jezus zadaje uwagę Maryi, kаже, ja tak сказал. Kiedy będziesz wierzyć, ubaczysz sławę Bożą. Jezusa tam nie było, tak nie powiedział łaskę. Ale jeśli Jezus сказал, że łaskę Tworzenie tylko by ty думаешь. Когда śmierć, i ona tak pokazuje, że pakret. Łazar zasnął. O, jak zasnął, to dobrze, to będzie wyzarabiać. Łazar pamięł. Właśnie, rozumieńcie, kiedy sobie uświadomił tę sytuację, jaką приходится переживать Марии, Марции, женщина, которая в Израиле не была так просто, как Шон, так женщина, дорогая своей ситуации, ale wtedy koszmar zażył. Zostać sobie z mężczyzną, który często oznaczała prosta, zwyczajny, ubosy. Często wybrane jeszcze żadnych. A więc tu Jezus, kiedy przychodzi, kiedy pojawiaється, mógłbyś zapaść u prawnicu i сказать, Бога, Богу, и все, и так не
Odbywaється весь диалог з родом. Потому что для того, как Джейн Чалбов, как мы могли зрозуміти сенс, чоловік повинен пойти на інших условиях розуміння речаїстичних. Не там як повне, як ми говорили, але ось уважити условия, на яких чоловік розмовляє зі своїм століттям. Не было такого момента, как Иисус не было помазан. И уже ответил помазан. А для сестер сдавалось, что нема никого. Надо Бога. Надо любимого человека, и мог бы не заслужить. Шафома был больше. Когда еще сам справедливо был. И это самое, что справедливо думает. Что справедливо, как поминали старые, не справедливо, как поминали молодые. Справедливо, как, правда, померли существенно, а не как же не надо. И по-людски справедливо такую правду мировали. Это что справедливо в отношении человека есть только одно. Это называется любовь. Только любовь. Еще ниже, что бы ни подумали, цикам, ці приколочки ще живі і добре приймаються. Справедливі відносини до чоловіка – це завжди тільки і виключно любов. Коли в відносинах нема любові, значить нема місця для того, як хтось змінив свою історію, свою, не тільки свої віркування, але як був собою. Как користався можливістю, яку дав йому Бог. Не свободу, аби я зрозуміти, а свободу, яка скривається у тим, що лише можливість вибирати. Не вибирати, конечно, просто, але можливість вибирати – це свобода. І ось коли чоловік це приймає, то ясно, що чоловік бачить, що один спосіб переход от другого особи. Это любить. И Бог нас полюбил не так, как не заслуговано на любовь. Были, например, у жильцы Подскова, как и Андрюшу, было с квадратом. Сегодня, конечно, мы думаем только о том, как треба. А я треба себе усвідомити, що Андрей рождався в житті як чоловік. Не треба його виключити з того, що чоловіче. Не так стати добрим і осудити, включати на Бога, що тут нечто несправедливо. Потому что когда Иисус висит на крыже поміж вами и двумя злочинцами, то один из злочинцев каже, давай, освободи нас. А другий каже, ты давай Бога не боишься. Между справедливо боишься, а я ничего не сомневаюсь. Но справедливость поможет, это моя справедливость. А справедливость только одно – любить. А любить – это значит сходиться на другого человека таким, как он есть, как его задумал Бог, и не забыть об этом себе. Wyobrażamy sobie, że Andrzej będzie żyć 95 lat i zakończyć co na jachcie na kanale. Niezależnie od tego. I on przeżył swoje życie. I naprawdę Wacki mógł analizować, że przeżył to życie. Nasz ma Bożą wodę, jak szmatliwie z nas, jakie przeżyli wodą, 50 50, чи jeszcze щось Польщі. Тому справедливо, що сказав отець Андрей на початку Євхаристії,
что это чим базарный складывается жильцом Андрея. Это так. Что бы вы ни думали, это чим базарный. Я же прошу памятную калину, ну, еще шправду. И кольки я прошу баварну, это самые мистера, и вежу своими руками. И то, что завжди меня уграждало, то, что он повинен иметь час, как задуматься и привести до жалости. Задумайтесь. Значит, день человека певної простори свободи, яку не пускав кожен ранок. І не дозволяв за його проживати лицо. Что часто стараются. У нас есть имкнуться, дети дозволяют проживать свое лицо за шаги. Уже зарывают все так, все так. А вот часом это дне, и оно на самом деле спасает, избавляет человека, избавляет особо. Тому, конечно, особа Андрея, она, якби з одного боку, не кидалася у творче, а з другого боку, чужаки, ми ще виступавши, имеет свои конкретные места, имел высоченную миссию. Еще мне дала Канада, что сегодня, когда мы справді дозволили дотронуться до себе Божьей любовью, Божьему Слову, так как ему не сказано, не так, как себе воображали, а так, как ему сказано, то это будет то наилучшее, что мы можем сделать еще для Андрея. Как от нашего сердца захотела быть собой. Не просто наших почувств, страха, того, что как бы само нагибается человек, это нормально. А христианин – это человек Христов. Значит, тот, кто дозволил любить себя Христу, принял его любовь. А любовь, сами видите, что это не вопрос. Бо любовь – это совершенно помирание на себя. Когда люблю Андрея реально, то я повинен принять его историю, я историю Андрея. Я его погостил в моем сердце, не просто в доме, как самое постельное, а я погостил его в моем сердце, столько, сколько я мог это пробить. А зараз Андрей далее представляет свою историю. А для нас, как почекать в этот момент, как мы с снова состоялись. Но это не так, что жильцо его не закончилось. Его жильцо изменилось, а не закончилось. Нам это недоступно, так как мы привыкшие. Это не означает, что с ним не разговаривать. Наоборот. Natomiast теперь мы говорим на шматку стоять и щиро. Без образа батьки, без образа матери, без образа брата, без образа царя, без этой массы, которые мучат постоянно. А можно, я бы сказать, я царю, кому-то близкому. Потому что он может разумеет, бачить, как мы, может, еще долго не будем. Тому нехай буде рефлексія сьогоднішня, для нас буде заохочення, дорогі, до того, як нам необходимо развиваться, то дозволишь Андрею быть собой и угодовым. 16 годов это человек имеет здорово принимать высокого отказа и ошибки. Я стараюсь сказать, что его раньше, ты как было. А я, наверное,
важно, aby wynaleźć człowiek, żeby narodzić ludzi karać. I to tak jakby, może taka lepsze, ale tak sobie prosto tylko uświadomić. To tak samo jak jedziesz na małe wielocykletki, tak? No i jechał i puścikami i padł, już nie dał na dawę. Jak nie wybieramy, to żać lub pacerał. I конечно, można wrócić do domu i mamy jeszcze dowód. Nie? Stwierdziliśmy na kolana. A może wrócić do domu i mama skaże, no cóż to? To dawaj kamienie i tak dalej. Dla ci uciakowarki i raz. Rozumiecie? A dziś ma tylko niemiecki historii, a drugi już to zabił. No, sama zarwy, tak ustawił. I dla nas ważne, jak musimy być tak, że nie nasze zadanie zmieniać historię другого człowieka. Historia każdego z nas będzie kacała na wieczność, to człowieka i raz radzić. Tak raz zaczarów. To ja mówię, że co wieczne. I nam wybaczył все силы, как бы закрыть стресс. Бо это нам совершенно нет. Я могу, когда поглядеть сбоку Божия, то дорогой и подарок. Это то, что Szkodniki czekają z badami i proszę, nie mogą. Już produkt dlaczego, no to parmujemy, które nazywają proszę, a to śmierć. Czy ktoś skarży, że śmierć Andrzeja była dobra? Śmierć zawsze jest słowo. Bogu powie śmierć. Ale śmierć jest na naszym. Человек и ущерб у этого дела. А этот момент драматичный может быть добрый. Czemu? Może być dobry, a co może być ujemność z tym, kto nie jest stary. I mamy mieć supakowny serc. Wydać supakowny może dać. Taki rok. Тоді Христова супакова. Коли не тільки думали, що маєте віру, маєте моцну віру, віра, читайте, яка я говорю, що все-таки віриш такой страх не только собі привачей, але тоді просто в собі і не закінчується. Але ко мне супакова. Христова супакова. Это значит, что как вы отчуваете себе, что вас любят. Никто вам ничего не забрал. Андрей Павлович інший спосіб. Учитися, робіться інший спосіб. Это наша задача. Это задача пора. Научиться, учиться, перешла інший спосіб. Не только тело, не только узор своих, но научиться любить особо, такая жизнь. И вот только тогда, когда человек отчувается, когда он может давать любовь, там это важно давать любовь. Как дозволяется Богу пахать себе так, как Бог хочет любить. Это самое основное. Śmierć Andrzeja ciągle odkrywają jasno, jak każdy z nas, ale ktoś może szkołę sobie karać, szkoły pierwszemu człowiekowi, ale odkrywają jasno, co mają u serca. Każdy z nas wlecie się na usłyszał Andrzeja, możesz zobaczyć zrazu, co mają u serca. Jak udumujesz wiele, jak udumujesz Bogu, na końcu naprawdę nabierajesz, jakiś sens dajesz życie, usiądajesz i cały. Ja zawsze pytałem się,
Dragi, cari ktoś sumiewają, cari ktoś jeszcze mają kartę na powiedzenie, ja zawsze pytam się, kogo, że Bóg pamięć zabrała, a im życi. Tak ty nareszcie zrozumieć sens swojego życia. Jaką ich wołę, chyba nie stracić, tak nareszcie zrozumieć, że ciebie kochają. Uzvedete pravnu žalost. I tam kad važno ove demonce ne pastorni Andrej, da nekad sam ne znameniš. I on da nas odrede tamo, tako je existencija koliko od nas. I nama kada je ono da budem razvitovat, da budem vlakat, to da tak i bude, ja vjerujem, što tak za sve je. Hoćeš ne hoćeš, tako da samo nie ludzki, i da samo zbog. Ali možda, kad bude stanje bude ni zapice, možda kad mi je kada rodno, možda kazati se što nada, ali koliko su bili bliska, nije pa moguće susret se s Bogom, da je uvijek u svijetu. A gledaj, ne bojte se Boga. Bojte se Boga. Хочешь, латни мое небо. Господом снят замок. Небом не станет больше, ровно на твой глоток. Если небо найдешь, на земле не останешься, коль при жизни земной ты Иисуса зовешь. Тот, кто выбрал любовь, тот уж с ней не расстанется, Он поднимет тебя, если ты упадешь. Тот, кто выбрал любовь, тот уж с ней не расстанется, Он поднимет тебя, если ты упадешь. Кто наполнен Христом, тот наполнен премудростью. Кто из неба пришел, тот меня возлюбил. От любви, от Христа мое сердце расширено. Кто из неба пришел, тот в него уходил. От любви, от Христа мое сердце расширено. Кто из неба пришел, тот в него уходил. Мир закроет от вас очень важное, главное, выставляя вперед бесконечную ложь. Я уйду ко Христу, ну а песни останутся, и по ним ты легко путь на небо найдешь. Я уйду ко Христу, а мои слезы останутся, и по ним ты легко свое небо найдешь. Тот, кто выбрал любовь, тот уж с ней не расстанется. Я проснусь для того, чтоб найти тебя вновь. От любви, от Христа мое сердце расширено. Эти песни для всех мне шептала любовь. От любви, от Христа
Мое сердце расширено, эти песни для всех мне напела любовь.